скучаю по тебе, как пустыня по снегам белым. Я скучаю по тебе. Ну что ж тут поделать? Казалось бы, ну что скучать? Пройдет всего неделя, и все вернется на круги своя. Домашние дела, друзья, работа на пределе, а в общем жизнь вполне обыкновенная. И лишь заметив первый снег хмурою столицы и у ларьков озябшие цветы, я вспомню, как недолг век, что не повторится, и что всего прекраснее в нем ты. Я скучаю по тебе, как подранок по своей